заводите песика. У нас живет песик, нет никакого разлада. Только наоборот, все счастливы. Это как член семьи. Кто не мы должны заботиться и о скоте своем, и о песиках. Ну, вообще какие-то глупости. Вообще я не знаю, где вы это вычитали, где вы это взяли. Разлад в семье может быть по другим причинам, но точно не из-за песика.